Жалуется, что не включает. Сейчас посмотрим. Как всегда, через лампочку на всякий случай. Включаем. Включаем. Ну да, действительно не работает. Надо будет разобрать и посмотреть, что с ним случилось. Шурупы смотрим, что у нас здесь. Так. Ну, вскрыли частотник форматор. Здесь видно, резистор выгорел. Возможно, какой-нибудь из конденсаторов тоже вышел из строя. Или вообще блок питания вышел из строя. Посмотрим. Предохранитель целый вроде. Смотрим. Ну, здесь посмотрели. Подстончиком отмыли. Видно, что 102 резистор. То есть на 1 килоом. Но померили. Он еще вроде живой. Так что эта часть схемы еще поработает. Значит, надо будет остаться, сделать, разобраться, почему источник питания не работает. Ну, так вот отпаяли 2 конденсатора здесь, не глядя, по старому опыту. Возможно, здесь сдающий генератор, вот, образующий импульсы. И на всякий случай поставили так, как мы снимали. Хотя здесь рисунок есть. Куда плюс сюда вот и сюда вот. Вот. Мы будем надеяться, что напряжение появится, и потом можно проверить эти еще конденсаторы в каком состоянии, насколько они подсели. Вот так у нас получилось запаять 2 конденсатора. Один так, другой так. Стайная их здесь нельзя, из-за того, что вот здесь есть вот этот борт, и он будет упираться, мешает. Из предыдущего опыта уже сразу делаем так. Вот. Будем надеяться, что будет работать. Подсоединили питание. Посмотрим, что получится. Включаем через лампу, смотрим. Там никаких изменений. Здесь питание появилось. Видно, что заморгало, до этого не было. То есть заработало. Можно сказать, что мы угадали, что данные конденсаторы задающие цепи вышли из строя. Ну, можно с лографа посмотреть этот, да и этот тоже можно посмотреть. Посмотреть, насколько они пропускают высокочастотные импульсы. И если что, тоже менять. Ну, проверили эти конденсаторы с лографом. Линейка у них вся была ровная. Значит, конденсаторы эти в хорошем состоянии. Ну, сейчас на пробой проверим ключик и закроем. Итак, закрываем все. В принципе, будем надеяться, удачный ремонт. Ну, посмотрим. Чисто на пробойке. Ну,
Все целое, здесь ничего не пробито. Видно было только, что емкость зарядилась. Все можно собирать и отдавать. Вот. Ручки до конца довернуть. На этом ремонт все закончен.